Всем привет, ребят, с вами я, Киген, и сейчас я сниму видео про Майнкрафт, гонки на лодках. Проил, кстати, уже одно видео снял про Майнкрафт. Проил, можешь поздороваться? Да, ребят, всем привет. Он сейчас еще одно видео снимет про Майнкрафт, а я вот это сниму. К сожалению, ребят, на чемпионате, про чемпионат у Проила, кто видел видео, у меня видео не записалось. Да, и мне там выпал кое-какой боец. Да, ребят. И еще гаджет на полку. Вы можете это видео про его посмотреть, ребят. И мне выпал гаджет катались. Да. И после того, как... мы снимем видео, вот он снимет еще одну про Майнкрафт, а мы немного там, не знаю, поиграем и снимем видео для вас про Roblox, про одну карту, а какую именно вы уже узнаете на видео, да, Проил? Да. Так, ребята, мы начинаем. Так, ставим лодку, садимся, поплыли. Что-то как-то мы уже криво плывем. Так. Я думал, что это будет, ребят, тяжело, но не настолько. Так. Ничего себе, ребят, как тут... О, все, ребят, поплыли потихоньку. Вода. Так, плывем. Есть. Так, не туда. Так, ребят, поплыли. Блин, куда это мы плывем тут? Блин, тут и так, ребят, на этом льду тяжело, там еще и вода мешается. Так. Так, тихонько, ребят, плывем. Есть, проплыли, ребят, теперь здесь тоже точно так же надо. Нет, нет, ребят. Так. Блин, что так тяжело-то? Я тут, ребят, как будто дрифчу. Так, плывем. Где это я? А где это я, ребят? Я что-то немного не понял. Сейчас, ребят, подождите, я поставлю видео на паузу, разберусь и включусь. Может, я не оттуда начал? Сейчас, подождите секунду. Так, ребят, я включаюсь. Я случайно не оттуда начал, а надо, насколько я понял, вот отсюда начинать, поэтому погнали. Так. Это что это у нас тут такое? Вау. Блин, почти, ребят. Так, это тяжело. Что-то как-то, ребят, очень тяжело. Так, сейчас. Есть. Опа. Опа, ребят, я смог, кажется. Так. Так, теперь тут, ребят, тоже надо как-нибудь это. Нам тут блоки мешают. Ничего себе. Так. Так, ребят, я не знаю, как ты проплыть сквозь это. Так. Нет. Блин, ребят. Так, подождите, сейчас. У меня хп тратится, давайте я включу креатив, чтобы не умереть. Так, есть. Так. Блин, ребят, Давайте, ребят, я же там уже допрыгнул, вот отсюда вот начнем. Мне только вот интересно, как эти блоки перелететь. Так вот. Лодка, куда? Стой. Вот, ребят, без нас. Поехала. Блин, ребят, что делать-то? Ай, опять вылетели. Блин, ребят, я не знаю, как это с помощью вот этих вот блоков. Я не знаю, правда, как их проехать, поэтому я вот начну отсюда. Там тяжелое испытание, поэтому, ребят, я не смог его, так сказать, вот это вот пройти. Потом попробовал вне кадра пройти этот момент тяжелый. Так, а мы тут уже падаем. Ладно. Так, садимся в лодку, прямо едем. Так. Нет, не туда едем. Блин, ребят, это тяжело. Ладно. Ставим лодку. Так, садимся в нее и едем. Можете, ребята,
тоже сами построить, например, какую-то карту со льда, либо просто немножко льда и попробовать на лодке и поехать. Это, ребят, правда тяжело. Так, смотри, что тут у нас еще. Так, это что это у нас? Я даже не вижу переда, ребят, своей лодки. О, я проехал. Не знаю как, ребят, но я это проехал. Там, похоже, был тяжелый момент, но мы с ним справились. Так вот. Ой, падаем, ребят. Так, это... А вот, ребят, эти моменты, которые мы тогда проезжали, когда я еще неправильно поехал. Так. Это... Лодка не туда смотрит. Так, поплыли, поплыли, быстрей. Фу, есть, ребят. Первый момент есть. Второй тоже есть. Так. Нет, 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 ребят, не туда плывем. Вообще не туда. Так. Плывем, плывем, плывем. Нет, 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 нет. Блин, ребят. У меня лодка не туда смотрит. Так, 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 так. Есть, есть, есть. Есть, ребят. Фу. Мы смогли с вами пройти это испытание. Давайте дальше посмотрим, что тут еще. Может, тут еще какое-нибудь на этой карте есть испытание. Так, а это что это такое, ребят? Так. А, типа как они строились, разные испытания. Давайте посмотрим, мне интересно. Так. Ага. Там мы с лодкой должны были залететь. Это вот, и это тоже как строить. Так. Прикольно. Это, ребят, что это такое? Я не знаю, что это такое. Тоже, наверное, механизм. Я не знаю, что это такое, ребят. А вот этот механизм, типа он закрывает вот это вот. Тут блоки должны быть. Понятно. Ничего себе. Так. Вот такой вот механизм. Тут вся карта полоса испытания. Тут, смотрите, ребят, наша лодка кайфует. Так, понятно. Что мы тут можем еще поделать? В принципе, все, ребят, но я хочу что-нибудь как-нибудь продлить этот ролик. Но я не знаю, ребят, как его продлить. Так. Так, давайте подумаем что-нибудь. Что можно еще сделать? Так. Я не знаю, давайте просто лаву и воду зальем сюда. Тупо вода останавливает лаву. Лава и вода. Сюда зальем воду, минус лава. Пау, пау, пау. А, тут, кстати, она просто убирается. Если вот так вот. Вот как-то странно, ребят. Очень странно. Ладно. Так, что еще можно? Я не знаю, давайте просто до петрака докопаемся. Кстати, ребят, могу вам показать, как одну фишку. Сейчас. Я возьму золотые яблоки. Зачарованные золотые яблоки. Так, где они, ребят? Тут зачарованные золотые яблоки. И вообще тут просто золотые яблоки. Так, ищем, ребят. Сейчас тут найдем в лупе. О, ребят, зачарованные золотые яблоки. Берем очень много штук. Ну, хотя бы вот столько. И докапываемся под петрок. Сейчас я вылечу отсюда. Так. Все, ребят. Теперь включаем себе выживание. И смотрите, я просто с помощью зачарованных золотых яблок не буду там умирать.
Даже без брони, смотрите. Опа. Опа. Смотрите, ребят, мы можем просто тут ходить, бегать. И мы, ребят, не умрем. Это вот прикольная фишка такая. Просто мы, ребят, тупо ходим по бездне. По воздуху, так можно сказать. Вот, ребят, смотрите, вот я бегаю. Так. Так, пока еще есть генерация, мы можем просто бегать. Вот, ребят, смотрите, я бегаю. Пока идет генерация. Когда она пройдет, я умру. Поэтому надо будет вовремя съесть золотое яблоко. Через сколько у нас регенерация закончится? Через 13 секунд еще. Вот, ребят, смотрите, я бегаю под битраком. Это прикольно. Через сколько? Через 5, 4, 3, 2. Ну все, можно золотое яблоко есть. О, ребят, все, я съел. И снова можно бегать. Много стаков не обязательно надо было брать, но я просто их взял по интересу. Так. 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 Опа. Ну что ж, ребят, давайте на этом уже будем заканчивать. Подписывайтесь на мой канал, набирайте лайки. И мы для вас втроем будем снимать продолжение. Ну а сейчас, ребят, всем спасибо и пока-пока. Покедово, ребят!